Там Колян вчера такой позвонил и главное строим голосом говорит, либо ты бороду сбриваешь, либо, ну я короче, я не слушал, что там уже будет дальше, либо решил не рисковать, потом он там еще кому-то звонил, как там отреагировало, я не совсем понимаю, но там похоже борода уже сама начала конкретно так сбриваться, что Трамп уже и поугрожать нечем. И если дела там пидут так и дальше, то та борода у них будет скоро такая голая и лысая, как задница у младенца. Мишустин, все отрасли экономики России растут, несмотря на санкции. Практически все отрасли российской экономики демонстрируют рост, несмотря на западные санкции. Об этом сообщил председатель правительства РФ Михаил Мишустин на стратегической сессии международной промышленной выставки «Иннопром-2025» в Екатеринбурге. Все растут. И мы с вами уже знаем хорошо цену подобным заявлениям. И даже знаем, в какую отрицательную сторону они все растут, если вот такие говорится. И весь прикол в том, что... Это знает, уже даже и самое руководство России. Как я только почула вот эту всю браваду, тут же так конкретно испугалась и говорит, а, а что, подожди, все, ну, ну вот настолько прям хреново. Путин поручил ни в коем случае не допустить рецессии в экономике. Некоторые специалисты и эксперты указывают на риски стагнации и даже рецессии, сказал Владимир Путин. Этого, безусловно, ни в коем случае нельзя допустить. Так ты что, глухий там или что? Тебе сказали, все росте. Яка нахрен рецессия? А, так, а ну признавай, ты сто научил дедушку читать между строк. Это же Мишустин вообще-то перед ним выпендривался. Спалив контору, и теперь срочно надо что-то делать. Росстат начал скрывать ключевые данные по экономике после требования Путина не допустить спада. Российские власти продолжают накладывать гриф секретно на ключевую государственную статистику, от демографии и уровня преступности до базовых показателей экономики. После того, как президент Владимир Путин потребовал ни в коем случае не допускать экономического спада в стране, Росстат урезал информацию об экономике в своих публикациях, изъяв ключевые макропоказатели за июнь и первое полугодие, обратили внимание аналитики ПСБ. Це настільки у них там все росте, що вони тут же побігли всі показателі цього росту від людей ховати. Вроді ніхто не поняв, в яку сторону воно там все росте. І, по вашим же утвердженням, ні в яку другу сторону воно рости не може. Набиулина призналась, что происходит с российской экономикой. Набиулина, замедление экономики России неизбежно. Замедление темпа роста экономики в России становится неизбежным после стремительного подъема в последние годы. Об этом сообщила глава Центробанка Эльвира Набиулина. Ну ладно, мы согласимся даже на эту версию. Согласимся на то, что до того у них все росло прям как на дрожжах. И мы сейчас имеют полное право, чуть-чуть расслабиться там и попочевать на лаврах. И обрушить это все к чертовой матери. Бо, ну, сколько можно богатить и богатить. Давай вы что, надоело. Пришло время, пришло время признавать правду торг принятия рецессия. Почему спад экономики становится все сложнее отрицать? Российские власти потеряли оптимизм и теперь в открытую говорят о грядущей рецессии. Хотя официальная статистика еще рисует картину роста экономики, независимые эксперты и сам бизнес указывают на гораздо более мрачную реальность. На самом деле спад в экономике, скорее всего, не прекращался с начала полномасштабной войны. А то все никто не заметил. Если даже Путин забегал, как ужаленный, бо ему от эту всю лапшу на уши вешать не надо. Он же четко видит, сколько у него бабла на кармане остается, а там что-то в последнее время дуже и не дуже. Того они так нервно на вот эти все риски дополнительных санкций реагируют. Было бы все хорошо, послали бы всех под три черты, а нет. Нефтегазовые доходы российского бюджета обвалились почти на 30% третий месяц подряд. Снижение цен на нефть и крепкий рубль продолжают давить на сырьевые доходы российского бюджета. В июле казна получила 787,3 миллиарда рублей налогов от нефти и газа на 28% меньше, чем в том же месяце год назад, отчитался во вторник Минфин РФ. И это при том, что он, всегда, там и прибрехал, и приукрасил, а бабла все меньше и меньше стоит. Причем настолько меньше, что не может просто так не пораскидаешься, а тем более, когда ты четко понимаешь тенденцию. Когда у тебя все растет, но все исключительно вниз. Причем бурно растет, как бурьян. Экспорт Газпрома в Европу пробил дно за полвека. Россия продолжает сдавать позиции на газовом рынке Европы, где доминировала с советских времен. Получая за сырье твердую валюту, на которую затем закупались западные технологии, оборудование и ширпотреб. Но это мы с вами сейчас в частности даже полезли, там более интересно считать все в куче. Коли ты тут не дополучив, тут не дополучив. тут у тебя беда, тут у тебя катастрофа, то в общем, а откуда тут вообще взяться в общем? Дефицит может увеличиться до 6-9 триллионов. Правительство второй раз за год перепишет бюджет из-за падения сырьевых доходов. Неуклонный рост расходов и резкое падение нефтегазовых доходов заставляют власти снова пересматривать бюджет. В сторону увеличения расходов. Только я вас прошу, пожалуйста. Не батюкайтесь, відвідаючи на цей вопрос. тому що вже всі все зрозуміли. Раз нема бабла, і раз те бабло, та не такими рекордними темпами, то і желаючих задурно попахать теж автоматически становиться менше. Отечественная промышленность погружается в пессимизм. Темпы роста производства ограничены дорогими кредитами. Различные опережающие индикаторы, характеризующие ситуацию промышленности, указывают на дальнейший рост негативных настроений. Несмотря на некоторое смягчение денежно-кредитной политики Центробанка. Российские предприятия в июле продолжили быстрое сокращение заказов, что привело к снижению объемов производства. А, так рост такие все-таки все -таки есть, да? Ну я почему слово рост? Чи воно там опять растет куда-то, не туда. Но, но растешь, растет, все. Нам пока что только сам цей факт интересен. В России впервые с 2022 года началось массовое вымирание бизнеса. В первой половине 2025 года число ликвидированных в России компаний существенно превысило число вновь зарегистрированных. Об этом пишут известия со ссылкой на данные Росстата. Так, за 6 месяцев в стране закрылось почти 141 тысяча юридических лиц, тогда как открылось лишь около 95 тысяч, разница в полтора раза. Подобный перевес в сторону закрытий фиксируется впервые с 2022 года, отмечает издание. А, а что для вас тут нелогично? Війна це така штука, що вона чим починається, Вона тим самим як правило і заканчується. Якщо ви починали її як катастрофу, то пожинати якісь інші плоди, ви не маєте ніякого права. Российская металлургия очень плохо себя чувствует. Крупнейшие сталолитейные компании отчитались о крушении прибылей. Российские сталолитейные компании испытывают нарастающие финансовые проблемы из-за повышения ставок по кредитам, падения спроса и усиления санкций, отрезающих доступ к экспортным рынкам, пишет The Таймс». Times. И кого они сейчас хочет там удивить или разжаловать? У вас точно та же ситуация, как и у всех остальных. Другое дело военка. Нет, там отдельная история. И всегда так, знаете, как в отдельную касту выделяли. И сейчас, если ты военка, тебя в первую очередь может порезать. Бо, ну, не до жиру. Завод, производящий суда для Минобороны РФ, сокращает работников из-за нехватки денег. Судостроительный завод «Вымпел» в России начал сокращение работников из-за финансовых проблем. На судостроительном заводе «Вымпел» в городе Рыбинске Ярославской области РФ начались сокращения персонала из-за финансовых проблем. Об этом пишет российский РБК со ссылкой на информированные источники. А нахрена им той флот? Чтобы его в первую очередь потопило? Не-не, все, флотом они воевать больше не собираются. Как и любым другим транспортным средством. Их мясо на фронте должно ходить пешком, а то как-то разбаловала вас родина. КАМАЗ вслед за автовазом и газом объявил о переходе на четырехдневную рабочую неделю из-за кризиса на рынке. Крупнейший в России производитель грузовиков КАМАЗ с 1 августа сократит рабочую неделю до четырех дней. Решение коснется подразделений, у которых нет полной загрузки. В компании назвали причиной критический обвал рынка коммерческой техники грузоподъемностью свыше 14 тонн. По итогам полугодия падение составило почти 60%. А как так нет полной загрузки? Подожди ж КАМАЗ, КАМАЗ. Главный поставщик грузовиков для оккупантов, и на тебе такая беда. Вы точно еще долго воевать собрались? что-то по динамике вашего производства это ну, никак вообще не проглядается А как и чем вы тогда свое мясо на фронт собираетесь доставлять? Не на поезде случайно отправлять? В товарном вагоне, не? Или не, в рефрижераторе, то назад. Короче, не собирайтесь, бо сейчас не всякий поезд может позволить себе поехать. РЖД отправили сотрудников неоплачиваемый отпуск за коллапса перевозок і отсутствия зарплати. На, на війну нехай усі йдуть воювати. Там ще така війна, що большинство зарплати не доживе. І тепер, хоч становиться понятна, тактика російських полководців, їм же напроще усіх цих галодранців, на яких бабла різко стало не вистачати. Не на проще нам на съедение отправить. И мы довольны, и им оно как-то более менее не так накладно. Бо там все так растет, что скоро сам Путин уже даже в двухметрового Киркорова превратится. А если Трамп еще, хотя, ну, смотрите, это скорее камень даже не в огород Трампа. Уже похоже, что на его нервную реакцию на что-то там никто уже вообще даже не закладывается. У России сейчас одна задача, и они уже начинают ее чувствовать. По результатам последних месяцев хоть какие-то черепки там еще в кучу собрать. А если Трамп еще... Да Та не дергайтесь вы Дональде Фредовичу. похоже, вообще уже не факт, что будете нужны на этом празднике тотального роста.